Дорогие друзья, вот и подошел к концу наш путь длиной в 11 лет. Действительно, эти годы прошли очень быстро, но не стоит огорчаться, ведь все еще только впереди. Уверен, каждый из нас достигнет всех намеченных целей. Очень приятно, что в нашей школе сделали такой ремонт, но поэтому очень обидно выпускаться. Хотелось бы еще поучиться. Я сегодня ел с утра кашу, овсянку. Ребята, пока.